Что такое хроники Акаши? Это способность считывать информацию. Считывание информации может быть как с живого, так и не с живого. Я сейчас нахожусь в отеле. Здесь большое количество людей, причем 99% мужчин. Это могут быть компании. Сейчас я посмотрю. Да, на самом деле не вижу практически мужчин, кто бы сидел свободным за столиком. Я ищу интересного собеседника на непродолжительное время, просто пообщаться на отдыхе без каких-то там дополнительных умыслов, да, которые могут быть. И, соответственно, исходя из своего желания, могу просканировать, посмотреть, с кем мне будет интересно повзаимодействовать. И что я могу сделать? Просто подозвать официанта, написать записочку, предлагаю пообщаться и передать тому конкретному человеку, по которому я чувствую отклик, что мне будет с ним интересно пообщаться, ему будет интересно пообщаться со мной.